Добрый вечер, дамы и господа! У меня один вопрос. Где тут Харви Дент? Знаешь, где Харви? Нас не запугать вашими угрозами. Слушай, ты мне напоминаешь моего отца. Я ненавидел отца. Отпусти его. Здравствуй, красавица. Ты, наверное, тёлка Харви. А чё ты нервничаешь? Из-за шрама? Сказать, откуда они? Смотри на меня. У меня была жена. Но красивая, как ты. Она говорила мне, что я слишком грустный, что мне нужно больше улыбаться. Она была игроком и крупно задолжала этим откупом. Однажды они ей порезали лицо. У нас не было денег на операцию. Ее это убивало. Я хотел, чтобы она знала, что мне плевать на шрамы. Поэтому я вставил лезвие себе в рот и сделал это. И знаешь что? Она не могла видеть меня. Она ушла. Теперь я вижу всю иронию. Теперь я всегда улыбаюсь. Ты любишь подраться? Мне это нравится.